Он хлопнул дверью, снова шел по улице. Ругаться стали чаще, чем дышать. Что толку? Не понять безмозглой курицы, как надо бы с работы мужа ждать. Как не придешь, улыбки не дождешься. Все наспех, в суете, на отвали. Смотря на это все, как не взорвешься, приелось все. И пустота в груди. Сел на скамейку, закурил и думал. Как люди могут жизнь терпеть друг друга? В одной квартире каждому свой угол, а где была любовь, там будет вьюга. Они сидели около него, за 70 обоим, обнимались. Она ему сказала: «Знаешь что, пора домой, мы что-то загулялись». Он ей ответил: «Ну еще чуть-чуть, в вечерней тишине побудем рядом. Тебе лекарство скоро пить, забудь. Ты здесь, а это все, что в жизни надо». Она прижалась головой к плечу, а он рукой стал пряди поправлять. «Как мало нам осталось. Не хочу». «Ты что удумал? Рано помирать. Я не об этом. Времени не хватит. Не все тебе ромашки подарил. А помнишь первый мой букет? Ты в платье, глаз оторвать не мог. Мальчишкой был. Ты остался им, а я девчонкой. Болезни и морщины – не беда. Внутри все то же чувство, песней звонкой, и ни на год не старится душа». В глаза ему смотрела и шептала: «Мне просто в этой жизни повезло. Заботу и любовь твою познала. Ты самое надежное крыло. Ты замечал, когда мне тяжело. Всегда, во всем. Был рядом, помогал. Раз делим жизнь, то значит делим все. Я б за твою улыбку жизнь отдал». Он гладил ее волосы рукой. «Такой, как ты, нет больше на земле. За каждый день спасибо, что со мной. Я счастлив. Все благодаря тебе». А он на них смотрел и прослезился, и захотелось снова к ней. Домой. Как мог забыть, что по любви женился? Он ей купил букет на Угловой, вошел и приобнял ее за плечи. «Устала? Я люблю тебя, ты слышишь? Я стану помогать, чтоб стало легче». Она вдруг задрожала. «Тише, тише». Ее глаза. Она смотрела снова с любовью. Ей не верилось. «Ты любишь? Но если тебе мало просто слова, то обещаю, видеть это будешь». Он стал ей говорить, что от улыбки его усталость как рукой снимает. На запах запеченной ему рыбки на кухню как ребенок залетает. Он чаще стал волос ее касаться и руки греть в своих больших руках, и снова стал в любви ей признаваться. «Забыл, как ты прекрасна, вот дурак». Он сам заметил, снова засияла и испарилась тяжесть на плечах. Помолодела, бабочкой порхала, ведь оказалось счастье в мелочах. Друг друга захотелось удивлять. Сын говорил им: «Вы так изменились, тебе, мам, 40, папе 45, а кажется, что только что влюбились». Никто не спорит, годы нас меняют, и сами мы меняемся внутри. Но знаете, даже черствый взгляд оттает в заботе, в понимании, в любви.